Триває ефір парламентського телеканалу Рада. Це проект точка зору. Ми будемо говорити про інтернет, про підвищення тарифів, безпеку. Отже, гість нашої студії Дмитро Грищук, експерт галузі інтернет технологій Вітаю вас, пане Дмитро. Добрий день. Отже, зараз вже з'явилася інформація в інтернеті, що той самий доступ до інтернету буде дорожчати, що абсолютно в нас виростуть тарифи. Вже люди Певні е, теж зацікавилися. Ми, зокрема, як журналісти, боїмося, що не буде доступу такого абсолютно відкритого і дешевого там до будь-яких новин і відео. Все таки, наскільки ця ситуація і оці всі дані дійсно правдиві? Слухи насчет повишення тарифів на інтернет для граждан і пользователів України ходять давно і упорно, але оператори і провайдери по всій країні упорно опровергають ці слухи. Началось это даже не с последнего время обсуждаемого законопроекта о дополнительном сборе с телефонных операторов, интернет-операторов, кабельных операторов, дополнительного сбора в размере 3,5%, который должен быть направлен на фонд универсальных услуг. А что это за фонд? Это фонд, который, по мнению Национальной комиссии регулирования связи и информатизации Украины, должен компенсировать убытки компании, которые развивают или поддерживают телефонную и интернет-связь в э, так называемых депрессивных регионах, либо в регионах, где отсутствует соответствующая инфраструктура. Uh -huh. Вот должен либо компенсировать убытки этих компаний, либо должен быть направлен на развитие соответствующей инфраструктуры в тех регионах. Ну и, да, если, например, там сбытки, то, возможно, не варто там компаниям прорабатывать, да? uh, на компенсировать. История следующая. Uh, с точки зрения Национальной комиссии, это имеет под собой достаточно здравое Зерно. Каждый гражданин Украины должен иметь право и возможность получить соответствующую телекоммуникационную услугу. Вопрос, какой ценой будет дана эта услуга. Не секрет, что наши мобильные операторы покрыли полностью всю территорию Украины. Практически во всех уголках страны совершенно доступна мобильная связь. Вопрос э, остается открытым, нужно ли развивать беспроводные технологии или в отдаленные села нужно тянуть кабеля, остается вот, открытым. Если я не ошибаюсь, по состоянию 2008 года в Украине оставалось 36 населенных пунктов, это какие-то отдаленные села, в которых отсутствовала проводная телефонная связь. Угу. Вот. А, объем денег, который собирается быть сконцентрирован в этим фондом, по подсчетам экспертов, это от 1,3 до 1,9 миллиарда гривен в год. И это ежегодная да, цифра. Это сумма вот. Вопрос, Да, вопрос, э, о каком именно финансировании идет речь, куда именно будут тратиться эти деньги, э, остается открытым. И второй вопрос, э, не менее важный, да, как именно это нововведение затронет конечных пользователей. На сегодняшний день законопроект в том виде, в котором он есть, предполагает, что дополнительно 3,5% будет собрано с операторов телефонных интернет э, и кабельных сетей, потому как э, с мобильных операторов эта сумма будет э, вычтена из э, дополнительного сбора в пенсионный фонд. Да, то есть да, запутанная такая система, значит, ситуация. Следующая. Мобильные операторы на сегодняшний день платят дополнительно, кроме всех сборов, э, в пенсионный фонд. А, цифру в районе 7,5%. Угу. А, из этой суммы 3,5% будет вычтено, то есть в пенсионный фонд останется 4%, а 3,5% этих денег, которые раньше шли в пенсионный фонд, будут направлены вот в этот фонд универсальных услуг. Угу. А все остальные... Оператори, провайдери, которые не платили этот дополнительный сбор, потому что им облагались только мобильные операторы. Вот, все остальные участники телеком рынка будут вынуждены дополнительно платить 3,5% в этот самый фонд універсальный. Ну, відповідно, ці всі мобільні і інтернет провайдери, оператор, вони підвищать просто тарифы, да, і споживачі будуть змушені йому плачувати. Тут Чи є, за рахунок есть тут, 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 тут два варіанта? Теоретически так и случиться. Но все прекрасно знают о том, что в Україні давно йдуть демпинговые войны. И тарифы целенаправленно снижаются. И вряд ли кто-то позволит себе поднять тарифы на 3,5-5%. там пять процентов, хотя на самом деле экономическая целесообразность в этом наступила давно. А за рахунок чего-то а, компании имеют, ну, чтобы не быть в избытках, платить эти ветсодки? За за счет а, сокращения собственной прибыли. Угу. Вот больше больше никаких вариантов нету. Есть еще, конечно, неуплата налогов. Там недоплата в бюджет и так далее. Но это вопрос больше к правоохранительным органам. То есть, по сути, компания может либо переложить это бремя. Ті 3,5% mm -hmm. либо на плечі абонентів, тоді абоненти будуть винужені платити більше либо із собственного кармана, і собственної прибулі э, виплачувати суму. Ясно. Ну от далі вже підемо. Київський інститут соціології провів дослідження, дослідження, що 63% українців э, бояться і не хочуть, щоб їх переписку читали, сканували. Насправді, чи в Україні взагалі дійсно є така загроза, що нас э, читають, те, що ми пишемо в інтернеті. Все-таки действительно никому это не хочется. На самом деле, что вообще, насколько это реально? У этого вопроса есть несколько составляющих. Значит, во первый вопрос по поводу того, кто хочет, кто не хочет, чтобы его почту читали. Это абсолютно здоровая требования наших э, граждан, кроме того, закрепленная Конституцией Украины о неприкосновенности переписки. Совершенно никому не хочется, чтобы его личную почту кто-то читал по каким-либо соображениям, не имея на то никаких законных угу. прав. Просто потому что хочется читать. Это неправильно, и, соответственно, это количество пользователей 63% вполне, ну, там, по моим оценкам, это могло быть в районе даже 70-75% абонентов, на да, которые протестовали бы против того, чтобы их почту читали. Это абсолютно нормально. С другой стороны, мы имеем э, необходимость в правоохранительных органах э, в рамках тех э, уголовных дел или тех расследований, которые они проводят, э, иметь техническую возможность. Uh, читать, сканировать uh, или ознакомливаться с трафиком, с письмами uh, от uh, абонентов каких-то конкретных. Uh -huh. А вы не всех читают? Вот здесь есть, смотрите, вопрос. Есть желание у правоохранительных органов. Это касается не только правоохранительных органов Украины, это касается всех правоохранительных органов, поскольку это является контролирующим органом uh -huh. в первую очередь. Чем больше ты, ты контролируешь, тем ты увереннее себя чувствуешь. И здесь нужно найти совершенно четкий здоровый баланс между тем, что хочется правоохранительным органам да, и какие есть права у граждан. На сегодняшний день в Украине Существует совершенно, на мой взгляд, нормальный и трезво извешенный механизм взаимодействия между интернет-провайдерами, операторами и правоохранительными органами, когда правоохранительные органы предоставляют решение суда, на основании которого какому-то конкретному абоненту или там, по какому-то конкретному IP-адресу нужно провести какие-то технические мероприятия. И тогда сканируется или записывается совершенно конкретный адрес или абонент. Но ну, не просто потому, что кто-то захотел его послушать, а на это есть соответствующее решение суда. Насколько это действительно затратно именно для правоохранительных органов? Такие проводы-то проверки? Если говорить в целом по стране, то телефонные операторы и там, мобильные операторы в условиях лицензирования когда они подписывали лицензионные условия, да, у них есть одно, один из пунктов – это установка на своих сетях специального оборудования, которое позволяет правоохранительным органам в онлайн-режиме следить за каким-то телефонным трафиком или номером. Uh -huh. а, а если говорить э, вопрос, как именно они э, пользуются, скорее всего там есть аналогичные э, механизмы, когда правоохранительные органы предоставляет компании mm -hmm. там, соответствующий документ. Просто им не нужно каждый раз включать-выключать это yes. оборудование. Оно mm -hmm. постоянно работает, mm -hmm. и а, в онлайн-режиме можно там, подключиться и уже там, следить за каким-то конкретным абонентом. А, например, это было там, четко использовано, как говорил глава службы безопасности, при расследовании терактов в Днепропетровске, когда по системе мобильных телефонов да, отслеживали mm -hmm. тех, кто подозревался там, в участии в этих терактах совершенно нормальный механизм. Другое, что наши там, политики или просто граждане боятся, что кто-то будет за ними следить, такая вероятность есть технически. А вопрос, насколько там, гражданское общество и насколько операторы провайдер не, ну, не, будут позволять это делать или будут противиться этому. Выходит, у нас нет такой небезпеки, что нас там, читают, что нас постоянно за нами стежат. Все-таки этого бояться не варто, да? На сегодняшний день технические возможности есть это выполнять? А, юридические возможности в онлайне контролировать совершенно всех граждан нет, mm -hmm. и на сегодняшний день юридические правоохранительные органы, ну, по крайней мере, я не слышал в последнее время жалоб от операторов провайдеров э, в том случае, что кто-то кого-то слушает э, там, ну, насильно то, что называется, mm -hmm. да, там не имея соответствующих санкций судов или. Кто взагалі, в і наші права, і в Украине занимается и защищает наши права и курирует в интернете? К кому можно обратиться, если мы там узнали, что? Що... Нашу переписку читают, ну это так грубо скажу. на сегодняшний день. Единственным правоохранительным органом, который имеет право на отслеживание, там точнее на снятие информации с каналов передачи данных, это более так точно называется, имеет служба безопасности Украины, угу. не МВД, ни налоговая, ни таможня, никто больше не имеет права, только служба безопасности Украины. Соответственно, только специалисты этой службы имеют право устанавливать это оборудование. Они приходят с решением, как я говорил, уже судов и Конкретно вже устанавливается там наблюдіння за яким-то конкретним абонентом і група ті абонентів невщухає розмови про кімр про те, що інтернет це дуже небезпечно. Ну от ми говорили до інтерв'ю, що це можна інтернет використовувати як на хорошу справу, да, так і на погано. Насправді в нас в Україні, зокрема частіше для чого використовують, на чому частіше ми можемо попастися. Звичайные куростувачи. Обычные пользователи чаще всего попадаются в ловушки э, людей, которые записывают ваши регистрационные данные. Mm -hmm. По сути происходит следующее: для того, чтобы зарегистрироваться где-то, mm -hmm. вы оставляете телефон, адрес, все phone. что угодно. <laughs> Некоторые умудряются даже оставлять э, карточки, номера карточек и кодекс к своим карточкам. И коды. Да. Вот. Но это отдельные случаи, но тем не менее не имеют места. Цены популярнейшие, да, такая? Это самый, самый можно... простой. На этом очень Еще просто, да, на этом очень просто ловить детей, угу. которые там регистрируются в различные социальные сети, там какие-то игровые сервера и так далее. Вот. На этом попадаются и взрослые, которые не очень разбираются в вопросе. Насправді, эти сайты, которые вимагають регистрацию, из с приводу российской забороны, да, вже законопроект, такие. Проголосували в третьому читанні. Уже фактично це закон. Ну, там, після того, да є ще некоторі юридичні процедури. У них так. там можна верхня плата проголосувати і я довго підписати. Подібні но... сайти, це буде, нібито так, да, чорний список. По суті, э, да називатиметься. Що передбачатиметься, яка доля цих сайтів наступних, э, от і чому вони потрапили в чорний список? Значит, э, вопрос. Э... Состоит из нескольких подпунктов. Значит, вопрос первый какие именно сайты будут относиться к Черному списку да. в Российской Федерации? Каким принципом, вообще, Значит, будет... этот вопрос очень расплывчато описан. В законопроекте, который проголосовали. И об этом интернет-деятели Российской Федерации очень громко заявляли и протестовали. В том числе, вы знаете, протесты в Википедии, к этому протесту присоединился Яндекс, ВКонтакте и еще целый ряд uh -huh. крупных интернет-ресурсов Российской Федерации. Чего опасаются интернет-деятели? В первую очередь цензуры. Потому что в этот черный список, если вы вносите какой-то ресурс, то согласно этому закону все операторы, провайдеры, должны блокировать да, запросы своих абонентов к этому ресурсу, а хостер-провайдер, э, хостер хостинг-провайдер, у которого находится этот ресурс на обслуживании, э, должен его выключить или заблокировать. Угу. В результате мы имеем потенциальную угрозу э, для, по сути, цензуры, потому что там ни для кого не секрет, что взломать какой-то сайт, это не нужно много труда, да, там последние кибератаки на... Сайты наших госорганов это показали, что даже да. государственные структуры, не защищены, чего уже говорить о каких-то э, гражданских объединениях или чего-то еще, да, чего, собственно, и боятся люди. А, разместив там какую-либо информацию, которая согласно этому закону является запрещенной, сайт автоматически попадает в черный список и фактически туда блокируется доступ. А кто вообще визначав, какая информация заборонена, яка они, Та же самое Википедия, где смотрят э, так само и студенты вчаться за ней, учні, там дивляться какие-то исторические да Есть э, очень, я ж говорил уже туманная <просу> и расплывчатое <просу> определение, что именно является запрещенной mm -hmm. информацией, потому что есть э, вообще у человечества есть две, э, ну, есть от, одна ключевая там особенность, да, против чего будут противиться все, это то, что касается насилия. Если мы говорим там о терроризме, да, о насилии там над детьми, от какой-то там педофилии и так далее, это однозначно общество вызывает отторжение, да. Если мы говорим с другой стороны, о нарушении авторских прав. Там, э, о каких-то за заработке денег каким-то образом да, в интернете, то участие это вызывает такое же отражение, как и насилие, а участие нет. Uh -huh. вот. И весь вопрос в том, где находится общественный консенсус по этому вопросу. Если, например, все граждане поддерживают идею о том, что насилие это плохо то они будут самостоятельно отправлять э, соответствующие там, письма на определенный адрес да, э, по поводу каких-то ресурсов. И эта идея совершенно не нова, ее достаточно давно используют там, вот в Англии э, ресурс есть Internet Watch, где каждый э, небезразличный пользователь может отправить тот или иной ресурс, URL-ссылку э, на этот ресурс. Соответственно, дам дальше уже. Это все гражданское объединение, это гражданское… Uh, гражданская инициатива uh -huh. и дальше уже там группа людей просматривая содержит ли этот ресурс действительно uh, там призывы к насилию там ксенофобия еще uh -huh. все что uh -huh. угодно а в украине нема такое в украине uh, я собственно uh -huh. был одним из участников создания аналогичного ресурса в украине называется scarga .ua. вот работает по аналогичному принципу uh, вы можете внести туда URL адрес выбрать по какому из uh, критериев этот сайт uh, нарушает uh -huh. Принципы морали. Мы, мы его делали на, на предмет борьбы с насилием. То есть вы можете выбрать там, это там, российские высказывания, там, насиль, призывы к насильственному свержению власти, терроризм или а да, какие Шансы закрыть такие сайты. А, шансы следующие. Значит, а, если мы говорим о украинском ресурсе, на адрес а, собственника ресурса и хостинг-площадки, где он находится, высылаются автоматические сообщения, уведомления о том, что пользователь пожаловался на ваш ресурс, прими пожалуйста, меры. Э, обычно такие, кон, такой контент удаляется э, достаточно быстро. Я не встречал, честно говоря, я вот даже общался с представителями Министерства внутренних дел Украины по поводу наличия в украинской сети, именно на украинских ресурсах, ресурсов, связанных, например, с педофилией. Практически нет. То, что Украина является достаточно во многом производителям вот этой продукции с участием несовершеннолетних да, порнографического характера, и экспортирует ее туда, но информация размещается на зарубежных серверах. Mm -hmm. Вот в чому проблема? І соответственно, наши наші органы самостоятельно не можуть повлияти на це. есть там уже йде спеціальна робота з Интерполом, з правохнітерних органів з придільників там государств. Там уж діти така робота. Но фактично на українських ресурсах э, такої інформації не содержится. Ну і на сам кінець, все таки запитаю, чого очікати в Україні, хоча б після виборів до нового року, до кінця 2012-го? чи будуть якісь дуже разючі зміни з приводу цін, з приводу якихось заборон? Ваші прогнози як експерта інтернет. Прогнозы следующие, что если прогноз правительства сохранится по поводу курса гривны, то ждать каких-либо потрясений с точки зрения цен на услуги не приходится. Mm -hmm. Дело в том, что многие операторы-провайдеры привязаны к валютным издержкам. Mm -hmm. И авторские права, и плата за канал, и так далее. То есть привязаны к валютным платежам. Соответственно, они будут вынуждены несколько поднять цен. Если курс будет выдержан, никаких потрясений, никаких изменений не предвидится. Я вам дякую за достаточно оптимистичные прогнозы, дякую за компетентные ответы и интересную разговор. Нагадаю, гостем студії був Дмитро Грищук, експерт галузі інтернет-технології. Залишайтеся на парламентському телеканалі Рада, адже ми робимо політику зрозумілою.